Дорогой вратарь, прошел месяц, как я вернулся домой. Я скучаю по тебе. Мне не хватает твоих шуток, улыбок и лиц, ставших уже такими родными. Не хватает твоих душевных вечеров, увлекательных кружков и интересных лекций. И не хватает твоих людей. Каждый, кто был в Баратале, имел потрясающую возможность снова побывать в детстве, снова стать таким открытым, беззаботным, жизнерадостным. Каждый мог быть таким, какой он есть. Ты открыл во мне новые стороны. Каждый день я совершенствовал свои способности и учился чему-то новому от других. Ты собрал в себе удивительных людей. Они, как зеркало, отражали разные стороны меня, давая лучше себя понять. Спустя целый месяц мне до сих пор кажется по утрам, что за завтраком мы встретимся с друзьями за одним столом, начнем наш бесконечный разговор и из-за этого припозднимся на занятия. Затем начнется лекция, которая зарядит меня на весь день, кружки, встреча с отрядом, который за эти дни стал второй семьей. Вечером будет веселый шум, который сменится тишиной вечерней свечи. Мы уютно усядемся вокруг огонька и станем делиться друг с другом мыслями, переживаниями и взаимными улыбками. А после мы крепко обнимемся и проведем еще одну ночь у костра с гитарой и песнями. И, встретив рассвет, мы станем чуточку ближе и роднее. По скрипту. Твой отряд ДС. Кружит земля, как в детстве карусель, а над землей кружат ветра потерь. Ветра потерь, разлук, обиды, зла. Нет числа. Числа сквозят из всех